Сегодня торжества прошли в Кизляре. Так глава города Александр Шувалов от всех горожан возложил цветы к вечному огню и мемориалу, где высечены имена кизлярцев, воевавших на фронтах Великой Отечественной. Ровно в полдень по Кизляру начала курсировать машина с флагами, праздничными баннерами и установленной на ней музыкальной аппаратурой, благодаря чему звуки победного марша и военных песен были слышны по всему городу. Кизлярцы из окон поддерживали акцию, махали флажками, поздравляли друг друга и, конечно, присоединились к исполнению главной песни сегодняшнего праздника – День Победы.